Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Сегодня опять все как мы любим. Большой камин, ширина 1,70 м, высота 76 сантиметров и глубина 35 сантиметров. Камин называется Бельгия. На нашем сайте в поиске товаров можете набрать Бельгия, прям по-русски, и их выскочит большое количество вариантов. Шириной мы их делаем от 80 сантиметров до 2 сантиметров 24, до 2 метров 24 сантиметров. Это прям огромный камин. А также делаются у нас целые гарнитуры там со шкафами, с тумбочками, там до 4 метров доходит размер общий. Цвет мы делаем любой. В данном случае это эмаль в цвете слоновая кость. А вы можете заказать, какой цвет вам надо. Белый, дуб, там дальше темный дуб и так далее. Любой цвет. Если сомневаетесь в выборе цвета, присылайте фотографии вашей мебели, привозите образцы к нам на производство, подберем подходящий цвет. Здесь установлен очаг 50 дюймов. Один из самых интересных очагов. За стеклом лежат дрова, такие крупные. Это не телевизор, там если стекло снять, все это можно пощупать. Все объемное, настоящее. В комплекте идет вот такой вот пультик. Можно включить звук потрескивания дров. Можно регулировать яркость пламени. Можно включать обогрев. То есть современный большой очаг. У нас в ассортименте появились, кроме электрических каминов, биокамины. Видите, вот как там горит. Это настоящий огонь, который действительно горит. Это не имитация. Они существуют разных размеров, в том числе и в такой вот большой размер. Они есть и био-очаги, поэтому, пожалуйста, если нужен настоящий огонь, то звоните, пишите, сделаем. Еще я вам хотел показать, какие разновидности бывают у этих каминов Бельгия. Есть вариант с такими вот резными капительками. Вот здесь вот. Это более классический тогда получается вид. Либо вот с такими вот квадратными накладочками. Это более лаконичный вид. На сайте тоже все это есть. Который с капителями резными называется Бельгия Люкс. А этот просто Бельгия. И еще бывает вариант, где не вот такие накладки объемные, а наоборот фрезеровочка такая сделана. Вот такая же, да, вот квадратная идет здесь. Кому как нравится. Не забудьте подписаться на наш канал. Видео у нас выходит много, часто. Если ищете себе камин, обязательно у нас его найдете. На нашем сайте порядка, не знаю, 5 наверное, может 8 уже тысяч каминов имеется. Значит, есть производство Market Камин, это наше производство, где мы делаем любой вариант, любой цвет, любой размер. И есть самые известные производители каминов: Interflame, Realflame, Dimplex, Royal Flame. Под заказ они не делают, но зато всегда в наличии. На нашем сайте можете посмотреть.